Вчера в Первоуральске в первые же часы первого рабочего дня после 3 праздничных сразу 3 человека стали жертвами огня и дыма в одной квартире. Первый звонок по 01 в 03 часа 03 минуты позвал пожарных на адрес проспект Ильича, дом 3, дробь 2. На 5-м этаже пятиэтажки горела однокомнатная квартира. Посреди ночи из-за этого эвакуировали на улицу 112 человек, из них 34 ребенка из соседних квартир. Ну а из однокомнатной квартиры эпицентра, полыхавшей практически на всех своих 24 квадратных метрах, эвакуировать было уже некого. Сразу же после вскрытия двери в коридоре был обнаружен 37-летний хозяин жилища Александр Романов, пытавшийся спастись ползком, но все же задохнувшийся насмерть. А уже после тушения, в комнате на кровати обнаружились трупы мужчины и женщины, которые, в отличие от хозяина, ядовитым дымом надышались до смерти еще во сне. Личности этих отошедших не мучительно, не установлены до сих пор и будут, видимо, еще долго и вовсе не обязательно успешно устанавливаться. А оказалось, что квартиру эту знают как дом родной едва ли не все окрестные бомжи. Покойный Александр Романов принимал их в гости к себе в любое время дня и ночи, в любом количестве, с любыми напитками. Ну а так как гостеприимство было единственным его видом деятельности в последнее время, то денег не было совсем, и такие коммунальные излишества, как электричество и газ, были в этой квартире отключены за неуплату. В таких условиях приготовления пищи, иначе как на открытом огне и не осилишь, и пожарные были немало удивлены увиденным. В официальной сводке указано, что причина пожара – неосторожное обращение с огнем погибших, находившихся в нетрезвом виде. В неофициальной телефонной беседе нам это дело расшифровали. Посреди комнаты, оказывается, был разложен костер. Вот так все просто и незатейливо. У кого супчик пожиже, у кого бриллиантики помельче. Для кого-то шашлыки на природе – романтика, а для кого-то костер в центре квартиры – норма жизни и смерти, причем тройной.